Евкуров встретился с арт-директором международного кинофестиваля «Золотая башня». Не хотите начать Новый год по альпинистским? Тогда вам Джейрахский район. Здесь вам предложат пройти курс молодого горца. Молсур Евлоев в нашем выпуске. Это новости 24. Здравствуйте. Сегодня особенный день для всех христиан, священное время для более миллиарда человек по всему миру. Православные отмечают один из главных религиозных праздников – Рождество. Во всех храмах состоялись праздничные богослужения. В республике центром торжеств стал Сунжинский храм Покрова Пресвятой Богородицы. Там с раннего утра прошла праздничная литургия. Традиционно Рождеству предшествует 40-дневный строгий пост и всеночное бдение. Впереди у православных святки, время праздника, народных гуляний и особых угощений. Рождество Христово – один из величайших праздников православия. В ночь с 6 по 7 января отмечается приход в мир Христа. Рождественская литургия по этому поводу традиционно начинается в полночь и продолжается в течение всего дня. В Сунжинский храм Покрова Пресвятой Богородицы приходят самые разные люди, чтобы молиться вместе. Вера Селченкова в Ингушетии живет уже 8-й десяток и признается, что за много лет ни разу не пропустила церковную службу. Мы же люди грешные. Такого нет человека, чтобы он все выполнял. Вот. Конечно, просим, молимся. Я за Николая Угодничка, за Деву Марию. Я много ставлю свечей. 6 января принято назвать навечерием Рождества или рождественским сочельником. Именно в этот день во всех православных храмах начинаются богослужения. При этом в преддверии праздника верующие держат 40-дневный строгий пост, воздерживаясь от употребления целого списка продуктов. Не то, что мясное, сладкое, а вообще даже, на одном постном масле готовят обед, пищу. Едят только овощи в основном. Люди все, особенно пожилые, ждут этот великий праздник. Те, кто решил встретить праздник в стенах храма, говорят, что рождественская литургия особенная, одухотворенная и радостная. В эти часы верующих переполняют чувство единения перед Богом. Праздновать Рождество по церковным канонам православные будут 10 дней подряд, пока на смену святкам не придет крещенская ночь. Мы сейчас отслужим службу, помолимся, а потом будем праздновать, всех поздравлять нас, и будет застолье уже, каждый в своей семье. Вчера поздравляли, ходили все детишки у нас вечером. Сегодня продолжается праздник Рождества Христова. Праздничная рождественская служба напоминает о событии, с которого начался отсчет новой эры. Христос воплотился на земле, чтобы падший воскресить образ человека, сотворенным по образу и подобию Божьему. Во время так называемых царских часов верующие вспоминают различные ветхозаветные пророчества и события, относящиеся к рождению младенца. Все праздничные песнопения, весь ход службы готовит прихожан к принятию тайны Боговоплощения. Человек так устроен, что он всегда ждет чуда. И для тех, кто чист душой, для этих чудо бывает. И для тех, у которых даже нагрешили, если они раскаялись искренне и истинно, то чудо совершается. И этому, подтверждений очень много. Бывают люди, у которых нет детей, а вот в этот момент, как говорится, действительно раскаяние должно быть именно глубоким, истинным, и просьба тогда дойдет до Всевышнего. Чтобы поздравить верующих, в храм Покрова Пресвятой Богородицы приехал Юнусбек Евкуров. Глава республики поздравил православных с Рождеством и отметил, что в Ингушетии представители разных народов и религий издавна живут в гармонии и согласии, уважая культуру и духовные ценности друг друга. Именно мир и согласие среди верующих, сколько бы ни проживало, это мир и согласие, это когда было именно богобоязненно между людьми. В нашей республике всегда это соблюдалось. Сегодня, в том числе, вчера, когда мы слышим в соцсетях с поздравлениями, многие ингуши, старшие вспоминают особенно, и православные вспоминают особенно, как на мусульманский, на христианский праздник друг к другу ходили, вводят в гости. И сегодня это продолжается. Это так должно быть всегда. Почему? Потому что это есть, когда самое главное – вера в Бога, богобоязненность. Вера в душе, в сознании человека. Поэтому я вас все души поздравляю, от себя, от всех жителей, от
мусульмане души. Желаю всем светлым праздником, Рождеством Христовым. Всех благ вам, здоровья, счастья. Самого главного, это, конечно, семейного благополучия, чтобы все было прекрасно, чтобы детишки не болели. Этот праздник, он сразу начинается после наступления Нового года. Конечно, хочется пожелать в этом году, поздравить вас с Новым годом, в том числе, пожелать в этом году и нам, и нашей республике, и нашей великой стране процветания, чтобы у нас были успехи во всех отношениях, чтобы мы с каждым днем, с каждым годом все больше, больше делали добрых дел, чтобы простому человеку, независимо от религии, независимо от национальности, в нашей великой стране жилось в любом месте комфортно, удобно и хорошо. Я вас от всей души поздравляю. Я хочу, уважаемый батюшка, вас поздравить. Вам сказать огромное спасибо за ваши труды, за постоянную работу именно в диалоге между верующими, независимо, какого верующего человека не было. И за вашу заботу, внимание и нашему великолепному вот этому Божьему храму, Божьему дому и к этой территории. 7 января Рождество отмечают все православные мира, а у кого не получилось в эту ночь присутствовать на праздничном богослужении, тот смог сделать это ранним утром. А теперь впереди у православных святочная неделя, время праздника, гуляний и особых угощений. Мадина Пугоева, Адам Горбаков, Новости 24. Юнусбек Евкуров встретился с арт-директором Международного кинофестиваля «Золотая башня» Эльвирой Лаврентьевой, известным кинорежиссером, заслуженным деятелем искусства РСФСР, заместителем председателя правления Союза кинематографистов России Климом Лаврентьевым. В ходе встречи обсудили подготовку и проведение 5-го Международного кинофестиваля «Золотая башня» в Ингушетии. Планируется его проведение в Дворце спорта «Магас» имени Берды Ивлоева. В мероприятии примут участие известные режиссеры, сценаристы, заслуженные деятели искусств страны. В программу фестиваля будут включены киноконцертные представления, встречи молодых перспективных режиссеров и сценаристов Северного Кавказа, Грузии, Азербайджана. Народный артист России Клим Лаврентьев предложил создать центр кинематографии в Ингушетии, который станет средством социальной политики региона, ориентированное на приобщение широких слоев республики к духовным и культурным ценностям. Даже на фоне экономических санкций и капризов природы Ингушетия доказала, что способна на 100% обеспечить себя основными продуктами питания. Подтверждение тому лидирующей позиции, которую наша республика удерживает в агропромышленном комплексе Северного Кавказа. О достигнутых за минувший год аграрных успехах в репортаже Маки Килиматовой. Аграрный сектор Ингушетии в 2017 году продемонстрировал рост по всем показателям и выходит на новый уровень развития. Об этом можно с уверенностью говорить по объему урожая озимых культур. По сельхозпроизводству республика занимает лидирующую позицию в списке регионов СКФО. С каждым годом увеличивает площадь посевов. Говоря об урожае, по данным сельхоза Ингушетии, к 1 сентября аграрии собрали более 4000 тонн овса, 45 тысяч тонн пшеницы, ячменя озимого более 14 тысяч тонн и ярового 960 тонн. Осеннюю кампанию по пахоте мы проводим довольно-таки успешно. Я бы сказал, что на сегодняшний день более 90% площадей вспаханы от запланированных. Производство зерна в Ингушетии в 2017-м выросло почти на 10%. Об этом заявил глава республики на сельскохозяйственной агровыставке «Золотая осень». Удалось увеличить площадь орошаемых земель на более 1000 гектаров. В целом объем производства сельхозпродукции составил более 8 миллиардов рублей, подчеркнул Юнусбек Евкуров. Такие форумы, как «Золотая осень», представляют региону возможность продемонстрировать свой потенциал. И Ингушетии это удалось в полной мере. Стенд республики посетил премьер российского правительства Дмитрий Медведев. Говоря об итогах форума, наша республика получила гран-при выставки, а 28 фермеров удостоились почетных грамот и золотых медалей. Про планы на будущее премьеру рассказывал глава региона. Хотел бы, во-первых, представить это птицекомплекс Южный, Ингушетина, естественное производство. Когда он у вас появится? В конце 19 года. Там вышли на стройку уже? Уже на стройку вышли, инфраструктура вся готова, где-то 30% уже корпусов уже делается. Делается, инвестор вложил свои, где-то порядка 800 миллионов. И сейчас 391 транш по линии господдержки Северо-Кавказского федерального округа. Идет проект более 10 тысяч тонн в год. 10 тысяч тонн в год. А сколько работников? Более 700 рабочих мест. Здесь одних корпусов будет более 3600.
Также руководство Минсельхоза Ингушетии намерено закупить поголовье яков, которых будут разводить в Жайрахском районе. Минсельхозом республики достигнута договоренность с Карачаево-Черкесией о закупке животных. В ближайшее время яков завезут в заповедник Эрзим. Пока горную Ингушетию облюбует 200 животных, весной к ним добавится еще 300. За ними уход нужен, да, их надо им, каждой весной им надо прививки делать. И так что им все вот прививки, они в данный момент, эти яки уже им все сделали. Большое количество ярмарок и мероприятий также характеризовали потенциал региона в сельском хозяйстве. Масштабно, щедро отметили в республике и День поля. Песни, ярмарка продуктов местных сельхозпроизводителей, дегустация национальных блюд и демонстрация сельхозтехники. Все это праздник, который устроили в честь начала весенних полевых работ. На мероприятии собрались сотни жителей Ингушетии. Свою продукцию на ярмарке представили не только местные фермеры, но и из соседних регионов. Здесь же глава республики отметил, что успехи есть, но мы продемонстрировали далеко не весь свой потенциал. Полукопченые колбасы, вареные колбасы, сосиски, сардельки, заморозка у нас в большом объеме, есть вареники, пельмени, котлеты. Сегодня республика делает ставку на привлечение инвестиций. Несколько аграрных проектов делегация Ингушетии презентовала во время поездки в Саудовскую Аравию. На сегодняшний день это государство-импортер, с которым Россию связывают тесные экономические и торговые отношения, и обе стороны заинтересованы в их укреплении. У нашей республики есть ряд коммерческих проектов, по которым имеются договоренности с бизнес-сообществом королевства. Если говорить в частности, то Ингушетия уже поставляет мед в Саудовскую Аравию. По данным Минсельхоза, в республике за этот год произведено 500 тонн этого сладкого нектара. Здесь наша делегация познакомилась, во-первых, с местными предпринимателями, инвесторами, также чиновниками. Мы представили некоторые проекты и в первую очередь общую информацию о республике. То есть это наши полезные ископаемые, наши природно-климатические условия, что у нас есть полезного для Саудовской Аравии. Власти Ингушетии выразили готовность работать и с турецкими предпринимателями, создавать совместные проекты для реализации на территории республики и предоставлять всевозможные льготы для ведения бизнеса. Турков заинтересовало производство овощной продукции, а именно строительство тепличных комплексов. По данным Минсельхоза, в Ингушетии на сегодняшний день функционирует 12 тепличных хозяйств, занимающие площадь 9 гектаров. Тем временем Сунжа реализует инвестиционный проект по строительству тепличного комплекса площадью в 10 гектаров. В строительстве объекта принимает участие турецкая фирма, а также ряд европейских компаний, производящих системы для теплиц. Данная теплица будет применяться, это теплица 5-го поколения. Здесь будет применяться самое новейшее европейское оборудование. وهنا تكون التكنولوجيا الأوروبية الأخيرة. Голландия, Германия, Италия. من إيطاليا وهولندا وألمانيا. شو تعمل تبليسي؟ Томаты. البندورة. Ну и огурцы уже во втором обороте. Говоря о садах в регионе, обеспечив себя яблоками, Ингушетия переключилась на экспорт. Более того, открыли оптово-распределительный центр для хранения фруктов на предприятии «Сад-гигант Ингушетия». В торжественной церемонии принял участие министр сельского хозяйства России Александр Ткачев. Сад-гигант раскинулся на более 600 гектаров. Это суперинтенсивные сады. Уже в этом году на предприятии введена в эксплуатацию первая очередь холодильных камер, что позволяет вместить 37 тысяч тонн фруктов. Помимо прочего, на объекте запущена первая линия по товарной обработке с производительностью более 20 тонн в час. Регион рассчитывает на поддержку Минсельхоза в наращивании производственной мощности. Я прекрасно отдаю себе отчет, насколько потребовалось и сил, и стараний, и финансовых средств, и воли, и непосредственно инвестора, и непосредственно руководства республики, и всех тех, кто трудился своими руками, создавал это чудо. Это будет во многом украшением вашей республики, это будет украшением нашей страны. Потому что здесь применяются новые технологии, здесь мы заглянули в будущее, совершенно очевидно. Хочу, конечно, поблагодарить и прежде всего инвесторов, наших коллег из Совета Федерации, всех тех, кто поверил и, в общем-то, рискнул и вложил и собственные ресурсы, и кредитные ресурсы. И, как я уже говорил, это будет украшением республики.
Благоприятные природно-климатические условия способствуют развитию республики и мясомолочного звена. На сегодняшний день, по данным Минсельхоза, в регионе насчитывается более 50 тысяч голов крупнорогатого скота и более 14 тысяч мелкорогатого. Их в основном разводят в крестьянско-фермерских хозяйствах, а их в республике более 1000. Число таких хозяйств за последние годы увеличилось несколько раз. И одно из передовых регионов КФХ Хашигульгов фермеру удалось увеличить урожайность в 1,5 раза. Тем самым рост производства картофеля в Ингушетии в 2017 превысил 70%. Будущее за инновационными технологиями. Научно-технический прогресс давно проник в сферу сельского хозяйства. Не обошел он стороной и Ингушетию. Новые сорта помидоров и картофеля, а также совершенно редкие для нашей республики бобовые культуры. Научно-исследовательский институт сельского хозяйства уже 6 лет занимается исследованиями новых сельхозкультур, которые могут прижиться в условиях местного климата. Ученые также заняты разработкой проектов, которые могут кардинально изменить достижения в сельском хозяйстве региона. Образцы мы собирали 2-3 дня. Сейчас мы ведем определение биологическое пока урожайность. Конечно, она будет выше, чем фактическая. Пока биологическую урожайность определяем, потом потери, все это снимаем, получаем фактический урожай. Но на сегодняшний день неплохо. Вот по арахису, допустим, у нас на Багаре в условиях, где нет орошения, порядка 10-15 центнеров. Если вводить орошение, то арахис можно получать порядка 40 центнеров с гектара. В этом году многие отстающие хозяйства объединились в единые сильные ГУПы. Задача ставила, чтобы в каждом муниципальном районе их было мало, но они были укрупненные. Правда, это не повлияло на конечный результат. На следующий год будем поступать как-то по-другому. Потому что от перестановки слагаемых сумма не меняется. 2 ГУПа в одном, 3 ГУПа в одном. Это ничего не изменит. Изменяется тогда, когда изменяется сам подход к управлению данным хозяйством, когда руководитель на своем месте, когда он все контролирует, а не раздает налево и направо, бесконтрольно земли. Помимо традиционного для кавказских регионов мясомолочного скотоводства, освоение новых направлений позволяет региону демонстрировать уверенный рост на протяжении нескольких лет. Очевидно, что в 2017 году у ингушского АПК уже есть несколько крепких осей вращения, экспортное и инвестиционное. Выбрать правильную скорость и направление – задача на следующий год. Мака Кельматова, Рина Тичоева, Лейла Гайсанова, Сурху Кусиев. Новости 24. Глава правительства России Дмитрий Медведев подписал распоряжение по распределению субвенций в размере 1,5 миллиарда рублей для 6 субъектов Федерации на предоставление путевок в санатории отдельным категориям граждан. Ингушетия получит 20,5 миллионов рублей. Соответствующий документ опубликован на сайте Кабинета министров. Подписанным распоряжением утверждено распределение в 2018 году субвенций из федерального бюджета на реализацию переданных регионам полномочий по оказанию отдельным категориям граждан государственной социальной помощи в части предоставления при наличии медицинских показаний путевок на санаторно-курортное лечение и бесплатного проезда на междугородном транспорте к месту лечения и обратно. В список субсидируемых регионов вошли Ингушетия, город Москва, Ульяновская, Брянская, Самарская и Московская области. Эти новогодние выходные знаменовались шахматными баталиями. В спортивном клубе «Ади Ахмат» завершился республиканский турнир по классической игре в шахматы на Кубок Эрнеста Инаркиева. Победители отправятся на турнир Moscow Open. Среди участников были как взрослые, так и совсем юные чемпионы. За поединками наблюдала Амина Бокова. За право стать обладателем Кубка президента Шахматной Федерации Ингушетии Эрнеста Инаркиева сражаются 12 гроссмейстеров со всей республики. В течение прошлого года за призовые места шахматистам начислялись бонусные баллы. Спортсмены, набравшие большее количество баллов, удостоились участия в финальных соревнованиях. Среди них не только взрослые, но и совсем юные игроки. Имину Аушеву всего 9 лет, а он уже является чемпионом республики и даже занял 4-е место на турнире с КФО. Сегодня он рассчитывает только на победу. Первая партия у него уже прошла в ничью. В первом туре мне было сложно играть со своим соперником, потому что я позицию свою зажал, и она сыграла неприятную структуру для меня, сделала. Я думал, как мне вывернуться оттуда и сделать ничью. Турнир чемпиона Европы Эрнеста Инаркиева проходит 3-й год подряд. Победители отправятся уже на Moscow Open. По итогам первого дня соревнований определились фавориты чемпионата. В их числе Тимур Гадабошев. Гроссмейстер с 20-летним стажем уже представлял республику на турнире Moscow Open, где, между прочим, стал победителем. Этот год, надеется Тимур, не станет исключением.
соревнованиям. Ну, сейчас первый тур, мой соперник Плив Муса. Вот идет еще наша партия. Интересная партия, не знаю даже, чем закончится сам. Второй день турнира выдался не менее насыщенным. Из каждой группы вышли по 3 участника. Игра проходит по круговой системе в 2 группах с контролем времени 60 минут, плюс 30 дополнительных секунд на ход каждому игроку. Третий финальный день чемпионата оказался самым напряженным. По итогам всех сыгранных партий с результатом 4 очка победителем становится Мурат Даурбеков. Мурат награждается дипломом первой степени, золотой медалью, также денежной премией и переходящим кубком Эрнеста Наркиева. Противника я всех знаю, в принципе, часто играем. Этот турнир для меня легко сложился, каких-то плохих позиций я не имел. И последние партии я предложил ничью с позиции силы, когда Божий Тимур согласился. Кубок чемпиона вручает Эрнест Наркиев. Каждый год он лично поздравляет победителей. По сложившейся традиции все призовые места достались людям более зрелого возраста. Однако в будущем, надеется Эрнест Наркиев, уже юные гроссмейстеры составят серьезную конкуренцию действующим чемпионам. Главное, что я бы хотел от турнира через 5 лет, это, конечно, уровень, чтобы через 5 лет лучшие ингушские шахматисты уже были близки к гроссмейстерскому уровню, и чтобы это был турнир такого уровня, за которым бы следил уже весь мир, чтобы это было интересно смотреть. То есть в данный момент у нас сильнейшие играют под мастера, соответственно, если через 5 лет это будет под уровень гроссмейстера, это будет очень здорово. Отдыхать победителям времени пока нет. Тренировки в шахматном клубе Ади Ахмат продолжаются, ведь их ждет следующий турнир, значит и новые победы. Амина Бокова, Хаваш Гойгов, Новости 24. С 25 января по 13 февраля в Ингушетии пройдет фестиваль «Новый год по-альпинистски» и чемпионат России в техническом классе. Но уже сейчас в рамках этих мероприятий Управление альпинистских лагерей страны организует мероприятия для любителей активного отдыха. Так, буквально накануне начинающие экстремалы имели возможность совершить восхождение в условиях непогоды с применением определенных навыков. Всю тяжесть пути ощутила на себе наша съемочная группа. Слово Саиду Куштову. Мы специально выбрали такую хорошую погоду. Солнечное время, представляете, поставили палатку, сидим. Это ж не порядок. Нужен дождь, нужен снег, нужны экстремальные условия, чтобы прочувствовать. Ну что, успеха! Спасибо. После проверки снаряжения и напутствий тренера новоявленные экстремалы выдвинулись в путь. Настроение боевое, несмотря на метеоусловия, готовы покорить вершину. Ну что, ребята, вы готовы идти навстречу ветру? Да. А не боимся снегопада? Нет. А не боимся ветра? Нет. Тогда вперед! Гип-гип! Ура! Гип-гип! Ура! Гип-гип! Ура! Программа «Семейный альпинизм» подготовлена Управлением альпинистских лагерей России. Это экспериментальная площадка, первая в стране, и организаторы не ошиблись, выбрав для реализации задуманного именно горную местность Жайрасского района. Таким образом, популяризирует семейный альпинизм и прививает молодежи здоровый интерес к высоте и преодолению. Огромное спасибо, конечно, и главе республики, Евкурову большое спасибо огромное. Он нам предоставил возможность, предоставил такую площадку, горы, великолепный климат, гостеприимные люди. Все хорошо, и сейчас, я думаю, мы будем развивать и дальше. Мария вместе со своими детьми приехала из Москвы в Горную Ингушетию впервые, специально для того, чтобы поучаствовать в этой программе. Инициатором поездки был муж Андрей. Он сам заядлый альпинист и решил заразить любимым хобби и своих родных. Вот, а здесь мы были совершенно удивлены. Фантастическая местность, чудесные горы, очень красиво. И я безумно вообще благодарна случаю, что мои дети окунулись в эту атмосферу и видят, и тренируются, и учатся у больших мастеров. Для маленькой Ариши этот путь, прямо скажем, не из легких. Условную гонку по вертикали девочка преодолевает не спеша, при этом не теряет и бодрости духа и запал на достижение конечной точки. А вот ее старшая сестра вполне серьезно планирует стать профессиональной альпинисткой. У меня вся семья занимается альпинизмом, а что касается сложности, то если ты любишь альпинизм, то ты поднимешься везде. Можно и сказать сложненько, и легко. Дойдя до Склоностоловой горы, участники приметили место для палатки. Установили ее буквально за считанные минуты. Этому навыку также обучают по специальной программе. В обязательный набор навыков альпинистов также входит умение правильно дышать, экономить тепло тела, сделать чай из снега. Правильно переодеться в сухую одежду, в этом тоже есть свои тонкости. А мы сейчас закончили поставить палатку. Я сейчас посмотрел, что наша группа в составе 9 человек очень быстро, оперативно справилась с этой задачей. Мы где-то минут за 5 установили палатку, укрылись в этой палатке,
снегопад нам не помеха теперь, поэтому любые суровые условия для наших начинающих альпинистов теперь не являются преградой для того, чтобы совершать путешествия в этих прекрасных горах. Сейчас мы согрелись в палатке, мы позавтракали, развели примус, да, теперь собираемся обратно сворачивать лагерь, отрабатываем это, и потихонечку в этом снегопаде будем сейчас перемещаться дальше по нашему маршруту. У нас еще поставлена задача передвижения по снежным склонам, потом внизу нас будет ожидать, конечно, машина. Разобрав вновь палатку, проверив снаряжение, участники начали спуск. Буран, обильный снегопад только добавили адреналина и без того нелегкому для новичков путешествию. Но спускаться всегда легче, чувствуется облегчение от выполненной задачи. Ариша тем временем уже по привычке своеобразно, даже креативно экономит силы. Вот так, с багажом впечатлений и бурей эмоций, участники восхождения добрались до машины, которая отвезет их в гостиницу. Новый год по-альпинистски у этой группы запомнится надолго. Надо отметить, что туризм в горной части республики развивается стремительно. Только в эти новогодние выходные РМХ приняло 5000 российских и зарубежных туристов. Это на 2000 человек больше, чем в прошлом году. В 2017 курорт также вошел в десятку самых популярных в России. Саид Куштов, Султан Булгучев, Новости 24. Непобежденный ингушский боец смешанных боевых единоборств, чемпион Лиги М1 Глобал в легчайшем весе Моусар Евлоев в феврале этого года будет защищать свой титул. Ну а пока мы решили вспомнить спортивный путь нашего файтера, рассказывает Тамерлан Хамхоев. 25 ноября 2014 года. Малоизвестный пока что боец смешанных боевых единоборств Моусар Евлоев выходит в рейдж организации M1 Global впервые в своей профессиональной карьере. Битва в Поднебесной в тот раз собрала топовых бойцов из разных уголков мира, и соперником ингушского спортсмена стал местный боец Джиан Вэй. Начав осторожно, Моусар постепенно стал наращивать давление и забрал инициативу. Победа во втором раунде удушающим приемом сзади пришлась по вкусу болельщикам ММА. Of the second round, we have a winner due to tap out from rear naked choke, Mousar Evloev. Следующего боя пришлось ждать чуть больше полугода. Битва в горах сама по себе обещает быть зрелищной для любого болельщика. А если там выступают лучшие бойцы, то интерес повышается многократно. На этом турнире были представлены и ингушские файтеры. Моусар Евлоев провел свой бой против Лю Жен Хонга. Этот поединок продлился 2 запланированных раунда, в течение которых опаснее, быстрее и точнее своего оппонента выглядел Моусар, и победу единогласным решением судей одержал именно он. Своими выступлениями Моусар уже зарекомендовал себя как боец, который не форсирует события и готов ждать ошибки соперника, сколько потребуется, что он не продемонстрировал на битве в Назране в конце 2015 года против Андрея Сыроваткина. Победа в первом же раунде удушающим приемом еще выше подняла Моусара в рейтинге бойцов легчайшего дивизиона. Победу в поединке одержал Моусар Евлоев, Республика Ингушетия, бойцовский клуб «Нарт». На восстановление и подготовку к следующему бою у Моусара ушло несколько месяцев, но уже в мае он был в строю и вновь вышел в рейдж на битве в Назране. Дулустан Акимов обещал Моусару интересный и сложный поединок, но ингушский боец с первых же минут забрал инициативу и контролировал ход поединка. Победа Евлоева во втором раунде. Судьи уже начинают поднимать вверх руку ингушского бойца по инерции. Рекорд 4-0, и это далеко не предел. Удушающим приемом победу одержал боец в красном углу рейджа Моусар Евлоев. Войдя во вкус, уже через 20 дней Моусар провел очередной триумфальный бой против Александра Крупенкина. Турнир, прошедший в Оренбурге, стал хорошим испытанием для его ударной техники. Выдержал он его с честью, о чем говорит победа техническим нокаутом в первом же раунде. Очередное испытание для Моусара состоялось на битве нартов. Уже принимавший участие в боях на территории горной Ингушетии американский боец Ли Моррисон в том противостоянии выглядел фаворитом, но только не для поклонников таланта Евлоева. Разобрав своего оппонента буквально по частям, ингушский боец не позволил ровным счетом ничего сделать Моррисону. Победа единогласным решением судей, впереди бой за титул временного чемпиона. Mousar Evloev. Мне очень приятно находиться здесь, на этом рейдже. Выражаю свою благодарность всем моим болельщикам, всем, кто за меня переживал, болел.
Выражаю благодарность нашему руководству нашего клуба Евкуру Акрамату, моему тренеру Тутаю Джамалейлу, всем моим братьям, которые за меня сейчас болеют, поддерживают меня. Выражаю свою благодарность нашему президенту Юнусбеку Мамадгалиевичу. Большое вам спасибо за организацию таких турниров, за развитие ММА в нашей республике. Всем вам спасибо. Я Алряс Холшамаснян. 22 апреля. Битва в Ингушетии. Моусар Евлоев против Алексея Невзорова. На кону титул временного чемпиона М1 в легчайшем весе. Оба бойца подходили к бою в превосходной форме, что они и продемонстрировали с первых же минут. Размен ударами показал настрой бойцов, а защита – уровень подготовки. И все же Моусар не дал шанса Алексею Невзорову. Дождавшись удобного момента, во втором раунде ингушский боец наносит удар ногой сокрушительной силы в голову Алексея. Добивания не потребовалось. Тут все было очевидно. Хочу поздравить организацию М1 Global с юбилеем. Хочу, чтобы эта организация также большими шагами шла к успеху. Еще хочу поздравить свою республику с юбилеем 25 лет. Эту победу я посвящаю своей семье. Теперь уже ничто не стояло между Моусаром Евлоевым и Павлом Ветруком в бою за титул постоянного чемпиона организации М1. Этот бой должен был стать украшением спортивного шоу «Битва в горах», прошедшего в августе, и все ожидания болельщиков оправдались с лихвой. Исходу боя больше радовалась ингушская публика. На протяжении всех 5 раундов чемпионского боя доминировал в рейдже Моусар Евлоев. Выносливости этого парня можно только восхититься, так говорили все, кто видел этот поединок. 5 раундов позади, судейский вердикт вынесен, и чемпионом в легчайшей весовой категории становится... Теперь уже закаленный в боях Моусар Евлоев впервые будет отстаивать свой титул чемпиона в бою против Сергея Морозова. Очень опасный ударник Морозов оставит все силы в рейдже. 22 февраля в спорткомплексе «Олимпийский» зрителей ожидает шоу. Ну а ингушская публика будет надеяться, что к этому бою Моусар подойдет в своей лучшей форме в карьере. Тамерлан Хамхоев, Исмаил Гатагажев, Юсуп Гилисханов, Новости 24. Следите за новостями на канале Ингушетия и до встречи в эфире.